Всем привет! На автомобиле Chevrolet Cruze при движении по неровной дороге и торможении появился стук в передней подвеске. Диагностика показала, что в тормозных суппортах повышенный люфт, то есть произошел износ направляющих пальцев и направляющих колодок, или как еще называют, кронштейн тормозного суппорта. Вот как это выглядит. Беремся за суппорт и раскачиваем его из одной стороны в другую. На прогретых тормозах стук проявляется сильнее. Теперь нам осталось купить детали и заменить их. Я купил запчасти фирмы Триаль. Изначально это итальянский бренд. Производство налажено в разных странах. Имеется надпись «Скоба переднего суппорта для Chevrolet Cruze». Здесь также указано, для какого автомобиля запчасть и место производства – Китай. Значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что, взлетая, оставляет земле лишь тень. Внутри коробки находится сама скоба. На вид деталь достаточно качественная. Нет заусенцев и острых краев. И имеется надпись производителя Триаль. Также в комплект входят сами направляющие пальцы, защитные чехлы и болты крепления. Было бы хорошо, если в комплект входила смазка для направляющих пальцев, но ее здесь нет. Давайте теперь установим деталь на автомобиль. Обязательно смажьте направляющие пальцы. Я использую смазку Liqui Moly. Смазку нужно наносить в небольшом количестве. Она не должна выдавливаться из соединений. Вот этого вполне достаточно. Детали установили на автомобиль. Как снять и установить скобу, смотрите ссылку сверху экрана. Тормозной механизм смазал уже другой специальной смазкой. Этой смазкой я смазал тыльные стороны колодок и поверхности антискрипtных пластин, то есть те места, где ходят колодки. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Как мы видим, есть небольшой люфт, что является нормой. На этом все. Пишите свои комментарии, насколько полезно мое видео. До свидания.